снежок медленно летает. Веселится наш народ, Рождество встречает. Мы желаем, чтобы у вас денег было много, чтобы Иисус вам показал верную дорогу. Коляда, коляда, отворяй ворота и подай пирога. Хлеба кусочек, да сметану горшочек. Не подашь пирогов, напускаем клоков, тараканов усатых и зверей плохих. Ясли, так мечтал один ребенок, можно склеить из цветных картонок, сделать из бумаги золотой пастухов с рождественской звездой. Ослик, волк, какая красота, встанут рядом с яслями Христа. Вот они в одеждах позолоченных, три царя из дивных стран восточных. По пустыне в ожидании чуда их везут послушные верблюды. А Христос младенец, в этот час он в сердцах у каждого из нас. Вот и снова Рождество, сил небесных торжество. В этот день Христос пришел, чтобы спасти наш мир от зол. Слава вечная Ему, побеждающему тьму. Поздравляем всей душой с этой радостью большой. Меховые елочки пахнут на весь дом, каждая иголочка шепчет с Рождеством. Снег вышел на с Рождеством, святые вас люди, мир талант у вас пусть будет, чтобы горе вы не знали и богатые пребывали. Послужу царю царей, ведь я и сам король дверей. Нет никого достойнее меня, охранником хорошим буду я. Могу я громко зарычать, и если надо, покусать. Я самый сильный, самый смелый, меня возьми на это дело. Да, да, наверное, правда, ты отважен. Для Бога это очень важно, решимость в голосе и твердость. Одна беда мешает гордость. Скучно, скверно, и пахнет плохо нам, наверное. Обслужить Христу готов, собой украшу бедный кров. Смотрите, как прекрасен я, сияет крылья, как заря. Великолепен мой наряд, Господь, конечно, будет рад. А я лишь серенький осел. Какой же из меня слуга? Ни красоты нет, ни ума. Наверное, для царя царей найдешь, получишь ты друзей. Наверное, мне на всем пути животного лучше не найти. Ты будешь теплом дыша, в лесной ночью яслях малыша.